Добрый день, уважаемые телезрители. В эфире программа Гендер медиа. И сегодня у нас в гостях гость программы Тамара Вихарева, председатель общественной организации Патрийский информационно-консультационный центр. Здравствуйте. Здравствуйте. И эксперт Виталина Севрук, председатель общественной организации Жинка, город Житомир. Добрый день. Тема нашей программы. Украинские женщины в политике. И у меня вопрос к, нашему, к нашей гости. Скажите, пожалуйста, как, ваше мнение, украинские женщины представлены в политике государства или на местном уровне? Ваше мнение. Это такой сложный вопрос, потому что, судя по статистике, судя по ситуации, женщин в правительстве у нас практически нет. Они иногда появляются, но потом почему-то исчезают по непонятной причине. Как на правительственном уровне, так и на местных уровнях, женщины во власти совершенно не представлены, потому что все ключевые позиции, все руководящие должности, к сожалению, в нашем государстве занимают мужчины. Ну так сложилось как-то исторически, наверное, на Украине, потому что женщина у нас э, она такая добрая, ласковая, нежная, и, видимо, она домашняя. не может домашняя, и не может она, видимо стукнуть по столу и сказать, пустите-ка нас во власть, да, потребовать. Я думаю, что в женщинах нужно как-то эту мысль аккумулировать, доносить до их сознания, что они могут, что они достойны представлять интересы женщин во всех властных структурах, в политике, на местах. То есть они должны не бояться выдвигать себя, они не должны бояться участвовать в политических процессах, они не должны участв... они не должны бояться участвовать в выборах, потому что только заявляя о себе, можно добиться чего-то в этом мире. И я думаю, что нам нужно быть просто поактивнее. И я так думаю, что вот наша как раз сегодняшняя передача призывает нас к тому, чтобы мы были активными, чтобы мы заявляли о себе и что. Этих женщин ну, конечно, конечно. Наша организация называется информационно-консультационный центр, и мы оказываем информационно-консультационные услуги женщинам, в том э, числе и э, по защите их прав, э, по э, защите их интересов. И мы нацеливаем, опять же, нашими тренингами, семинарами женщин на то, чтобы они достойно себя позиционировали в обществе. Спасибо. И хотелось бы услышать мнение нашего эксперта Виталина. Ну, я також згодна з Тамарою. Я вважаю, що в Україні неприпустимо мати 7% жінок у парламенті. Це Надзвичайно від'ємний показник в той час, як в Європі жінок в парламенті 22%, а є країни європейські в яких до 50%. І досвід цих країн показує, що чим більше жінок при владі, чим більше в парламенті, тим демократичніша країна, тим вона розвинута, і там надзвичайно захищені насамперед соціальні галузі. Це захист материнства, захист літніх людей. Тому я вважаю, що закордонні організації вони повинні сприяти жінкам, які сьогодні йдуть на вибори. Вони повинні їх підтримувати і заохочувати. Хоча, як то кажуть, на існої списки, хто потрапить у Верховну Раду, ми все одно повинні проявляти свою активність і ламати той стереотип, що жінка це домогосподарка, домашня, ласкава. Ми благодарім наших гостей. І раз напоминаю, у нас в гостях були представительниці общасти. Организации города Экватория Тамара Вихарева и э, город Житомир Виталина Севрук. Спасибо большое. Пожелаем Я вам спасибо. Творческих успехов. Спасибо. До Удачи свидания. Нам. Удачи нам всем.